Приехали на печку. Папа тут уже сделал много. Это что, духовка тоже? Нет, это как шкаф. Ну, духовку просто. Ну да. Для хранения посуды. Это оставалось? Или что? Специально взяли? Нет. Сгоревшая. Что тут еще? А это печка? Ну. Большая топка. Поддувала. Плита. А плита просто без круга. Вырежут. Угу. А тут что будет? Русская печка? Здесь русская. А здесь будут стоять ящик. Крутить шашлыки. Угу. Ну, коробочка. Да, тут как бы труба в целом ходить прям. Нет, сюда с поворотом. Сюда. Ну, иду сюда. Ну. В это пространство. Здесь сейчас вот уже будет сейчас уголок ложиться. Перекрыть. Это, или это, нет, ряд. Ну, вот на этом ряду, а здесь, конечно, ряд ниже, нет? Нет, правильно. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ну вот. Кирпич такой. Сзади. Это ряд сзади. Это спереди. Облицовочный. Ну, не облицовочный, просто хорошего качества. Ну, сколько самоваров? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 штук. 15 самоваров. Нифига. А раствор какой? Терракот. Глина шамотная, жаростойкая. Все, в общем, дальше надо делать. Так, продолжается работа. В общем, сделали уже кружало. Уже вот получается, где мангал, да, это? Тут уже есть потолок. Вот. Тут уже сделали вход в русскую печку. Вот, сейчас дальше. Потом пойдет обкладываться. Хайло, наверное, называется. И вот это? Да. Хайло. А вот это чело. Это? Да. Чело и хайло. А здесь будет уже идти дыматься. Пойдет вверх. Вот вырезали доски. Сейчас поверх пойдет на ребро, получается, да? Да. Вот так, тук-тук-тук-тук. В 3 ряда здесь. И потом будет клиниться, вот так же, как тут клин. Будет по центру будет вставать. Со стороны как-то так. Глина терракот. Step into the place inside your mind. Let yourself fall before you get behind. When your heart's been frozen, your dreams are stolen. Now you're so open it. You say you never. Тут уже стоят вьюшки. Одна на печку, другая на... Пока не стоят, здесь надо маленько подточить. Сточить. Вот так
так уже все выглядит. Тут все перекрыто. Лежанка тут. Вот. И сейчас уже труба будет ставиться. Вот сюда вот. Потом обкладываться. Не знаю, сколько еще будет. Есть чем обкладывать-то. Ну, вот этими же надо будет обкладывать. Сколько там, 6 ряд пойдет? Или сколько? 2 ряда, наверное, где-то. Осталось. На 2 ряда. Вот. Сейчас надо будет вырезать отверстие под трубу. Что-то по центру где-то будет. Сейчас будем смотреть. Что, вырезать надо что-то? Да, 4 угольничка. Трубу. Приварить, чтобы опора была. А, металл? Ну. В принципе, хватит. 4 сантиметров по 7. Вот такая труба будет стоять. 3 метра, да, вроде бы она? Ну, метра 10 сантиметров. Сантиметр в толщину она. Так. Сейчас привариваем уголки. Ага. Такая труба. Нормально, ровно. Ну тогда. Сейчас покажу толщину трубы. Вот такая толщина. Сантиметр ровно. Да, ты мерил? Ровно сантиметр. Тяжеленная вообще. Ее только манипулятором ставить. Либо краном, пауком. То есть уголки приварим, надо будет отверстие вырезать в крыше. И вырезается отверстие под ромашку. Папа в решетку выпилил уже, как вы видели. Даже не порезал черепицу. А ты был, когда это ложили там на Заливинске или на какой там, выпиливал решетку? А, то он сверху там этот типа какой-то специальный Ну, профессионал. полностью насквозь железо. Так, Он я, такой- говорит, замажу. И, говорит, там, Да. Я говорю, ну для чего? Я помню, на балке там или где был. Высоко еще там. Ну,
Я-то не думал, что он так будет пилить на сквозняк. А он же какой-то там этот, скалолаз. Кровище. Ну. Вот так вот загибается. Да. Кололаз какой-то. Всё. Сейчас мы будем ставить трубу. Ну, хозяин, поехали. Нормально, просто. А это что тут? А сейчас это туда вот пялить надо будет? Да, да. Слышишь? Что с первого ставит такую? Так, сюда, Ну, сейчас сюда побольше. часть туда, Я думал, надо сидеть, может, вот туда, откуда подать его сюда? Кажется, есть вещи. Туда. Давай, обожди. И надо сразу вот туда как-то. Слава Богу, что я в один, организовал бы. Ну, можно вперед, и потом здесь как-то вертикально ее поставить, и потом уже и так подносить, да? Вот так прямо, давай несем. Прямо. Правильно ставим. В ту сторону поднимаем. Не сильно. Глаза боятся, руки делают. Так. Сейчас ближе вот сюда ее подносим. Так, ты там подъехал. Там маленько. Не давите. Еще можно. Еще можно? Еще? Еще можно. Сейчас? Хорош. Нет, сейчас надо эту табуретку сейчас поставить, да, и вверх поднимаем, и она должна уже туда пойти, на табуретку встать. Да. Так, может какие-то... Сделать. Чтобы с нескольких сторон взять. Ну, чтобы вообще браться можно. Это Васильевич правнуках подумал, чтобы они не мучились, чтобы им досталось. Пошли бы они лесом, правнуки. Пусть сами головой шевелят. Так не будет, может быть, жизнь? Нет, я не будет, она уже... Направляйте. Давай. О, меня! Ну, я нахуй. Еще маленько надо будет, да? Да. Все, хорош. Хорош, пока. Сейчас, я не знаю, может, получится ли. Ну, кто ебет? Мы ставим? Просто что... Это не первый раз. Не, там надо это сейчас я залезу. Идет? Не, маленько. Да. Сейчас, блин, сейчас двинем. Сейчас он подтянет, а ты стропил. На кончик как, ну. А? Крышу забрать. Сегодня труба важнее. Вы сейчас смотрите, чтобы она на вас не поехала. Да. Стойте, молчи. Ладно, пошла. Вот так вот, а. Все, пошло? Идет, нет? Видел. Твою мать. Испортилась. Стопор. Где это стопор? Так, с той стороны вон. Не, вот, сверху справа. Ага. Справа, сверху. Ага, вот это. Тебе сверху надо, чтобы пальцы не зажал. Почему?
Идет? Я Там нормально матывается или в одно место? это в одно место. Сейчас скинется. Туда и котик покрутить. Слаженно. На это, Ваня стоит. Закручивается на речь. Пошло. Кирочку дайте. Деревянно. Пальцы можешь. Швабки там есть. Только что мы сюда подтянем, да? Ну, туда все прикольно. Еще там упрем туда маленько ее. Здесь довалим. Ну, маленько можно это, на себя потянуть ее. Сыграет. Малая, но механизация. Это большая организация. Вот крючком вот сюда ее развернуть. Вот так вот. Ну, Повернуть. можно повернуть? Не-не-не. Она будет за другой потом трос. Наоборот. Ну да, он у нас это, ломика с этой стороны. Еще немножко, еще чуть-чуть. Не хочется. Смотри, там где-то это, он усик почти руку не полез. Ну-ну. Так. Не хочется. Сейчас обожаю. Отвертку, видишь, монтажечку. Ну, так и не получается. Нет? Короткий рычаг. Давай я поделюсь сюда. Ты соскочил? Вот, теперь давай. Выше. Сейчас не зацепил. И он сейчас сюда. И надо толкать сюда. Пробовать надо. Заводить. Лебедка не двигается. Лебедку сюда. Просто лебедку потянуть маленько. Не получается? Ее можно опускать, надо. Что я делаю? Ну, стоп, встал. Так. Надо ребенка сейчас Надо ломиком приподнять, крючок убрать. Надо как-то ее переместить вот на это место. Ключик. Давай, опускай. Так, вот. Не надо, Убирай не надо. палочку, палочку убирай. Я уберу, она не задавит. Просто.
Охуели нахуй, ты говоришь, тебе Нет, тут жарко. Под крышей дышать не. печка же русская, я конечно не жарко не будет. Без этих, без дров уже жарко, нахуй. Дрова подложишь. Зимовать можно будет. Лом будем. А, ну можно лом будет. Ваня, в эту сторону лом. Дёрни. Все, труба стоит. Еще обложили ее. Сейчас будем убирать кружало. Так вот. Убираем кружало. Так, я стала внутрь будет залазить, убирать. Эти большие вылезут, нет? Одна вылезла уже, вытащил. Ну это первая, она даже выше, кажется. Ну А так. самая маленькая? А, это Передняя, самая большая. большая? Сейчас ту надо вытаскивать. Или та выше? Прожигаются чистки. Затопили печку. Гудит. Прикрыть там. Топится. Ну, 4 ряда нормально. А, ну да, не закидывай ничего. Так, сейчас уже наложили. Трубы-то идет, нет? Не знаю, еще не смотрел. Русскую наложили. Дров. Я посмотрим. Есть уже ветерок. Ветер, ага, идет туда, в ту сторону от нас. Туда поджигай русскую. Правда, еще дай маленькую. Трубе. Здесь горит, чтобы это маленько. Сейчас глиста, да, все самое дым. Поджигаем русскую. Пластик летает. Надо было маленько подальше. А вообще дальше ложат эти. Ну прямо на лопату ложат. Дрова лопатой. Не руками. Не, дрова. Раскладывают лопатой. Чуть-чуть. Оно это подальше. Сейчас как разгорится, покажу. Почему? Снимай как горит. Куда тянет? Сюда тянет. Ну, не, я говорю, сюда вверх. Сюда не выходит. Он видит, куда идет. Не, вот сюда тянет, наверное. Ну, да. Куда надо. Что там, дырку видно? Ага, светится вот свет есть. Ну, Вот такая печка получилась. Все топится отлично. нет, ну, смотри, как огонь есть. Я уже подснял, да. Ага. Он туда переходит. Пламя. Встань рядом.
Я сейчас сфотографирую.